Значит, такая история. Если гудит, скрипит, шумит вентилятор, вот такой вот маленький, они, как правило, позиционируются как абсолютно неразборные. И если отодрать вот эту липкую этикетку, там гладкая поверхность, пластик, то есть никак не доберешься до вала. Обычным ножом все это аккуратненько расковыривается. Там будет, помимо прочего, вот такая маленькая резиновая заглушечка. Вот здесь вот ее достаем. Туда капельку масла. Несколько раз все это дело покрутили, чтобы он, как говорится, разработался. Вот. Ну и потом в обратном порядке собираем и заклеиваем, чтобы туда уже не попала пыль. Гул уйдет и все будет работать нормально.